Ассаляму алейкум. Добрый вечер, дорогие друзья. Вы на канале Вкусная еда с Хадиджей. Сегодня вашему вниманию хочу предложить рецепт приготовления домашнего творога. Он получается очень нежный, вкусный, полезный и самое главное без консервантов и добавок. Такой творог может приготовить даже новичок. Я всем желаю удачи на кухне и давайте начнем приготовление. В выливаем молоко, У меня молоко магазинное. Я взяла толстостенный казан, чтобы молоко не пригорало. 3,78. 2% жирности. По такому принципу я готовлю и сыр, и творог. Если я хочу приготовить жирный творог, то я добавляю сливки. Здесь у меня 200 мл сливок. Вместо сливок вы можете добавить 30 3% жирности сливки. И я еще добавляю 2 столовые ложки 20% сметаны. Если у вас нет сливок, вы можете добавить сметану, либо натуральный йогурт, либо кефир. Все хорошо смешиваем. У меня есть на канале видео, где я готовлю дагестанский сыр, где я добавляю микробиал мейтен японский. А вот сейчас я вам показываю способ, как можно дома, без всяких других добавок, сделать вкусный нежный творог без консервантов. Я обычно в такое молоко, когда готовлю творог либо сыр, я добавляю, что у меня дома остался, кефир. Великолепный творог получается. У меня в холодильнике осталось немного греческого йогурта. Я тоже все сюда. Итак, все смешали. И сейчас отправляем казан на газ убедились, что комочков нет. Я поставила казан на средний огонь. Молоко должно закипеть. Я время от времени обязательно помешиваю, чтобы не было пленки, чтобы оно не пригорало. Напоминаю, что на среднем огне. Молоко поднимется, поэтому далеко мы не отходим, может молоко убежать. Я все время контролирую молоко. Вот у меня масса уже естественным образом творожится, посмотрите. Но мне нужно, чтобы творожок был зернистым. Поэтому уже на этом этапе, уже почти начинает закипать, я добавляю лимонный сок. Также у нас на среднем огне. И обычно 1 столовую ложку на литр молока. Здесь у меня 4 литра, поэтому я добавляю 4 столовые ложки. Можно добавлять уксус, но я люблю с лимонным именно соком. Если лимоны сладковатые, то добавьте немножко лимонную кислоту. И вот сейчас оно еще минутки 7-10 пусть покипит на среднем огне. Сейчас оно начнет сворачиваться. Если у вас вы видите, что сворачивается плохо, так как мы сюда добавили и йогурт можно еще ложечку добавить, чтобы сворачивалось лучше. И вот посмотрите, какая творожистость красивая. Сейчас дадим немножко покипеть. Долго кипятить тоже не нужно. Тогда творог будет не нежный, а, знаете, резиновый. Жесткий будет. Вот посмотрите, обязательно должна быть сыворотка вот такая. С легкой зеленой она, полупрозрачная вода. И вот буквально мы сейчас еще чуть-чуть покипятим. И уже будем откидывать на сито. И вот посмотрите, хлопья уже становятся такие утяжеленные. Вот я их собираю, и они такие тяжелые. Вот еще буквально минутки три, и мы их уже откидываем на сито. Чтобы у вас творог был зернистым и не был как месиво, вот после того, как закипит, буквально минут пять дайте покипеть, чтобы зерно отделилось. Вот обратите внимание, у нас творог фактически сверху собрался внизу сыворотка. И вот он подкипает чуть-чуть, буквально минут 5 сейчас. Даем покипеть, не дольше. И уже снимаем с огня. Все, у нас практически все готово. Откидываем на душлаг. Сыворотку тоже можем не выбрасывать. Из нее можно приготовить пончики, пирожки. Можете приготовить много чего. Хлеб фисали слоеный. Посмотрите, какая у нас тут красота. Дадим стечь. Хотя бы часик вот так оставляем. Сыворотку я отлила в отдельную емкость. Две недели она у меня будет бродить. Получится кисло-молочный продукт. Ханс называется. У нас в Дагестане готовят чуду. Добавляют ханс. Он очень приятный вкус мясу дает. И курзе тоже. У меня на канале есть видео. Я обязательно ссылочки под видео в описании оставлю. Сейчас у меня остынет сыворотка. Накрою крышкой. И в прохладном месте будет лежать две недели. Творог немножко прижимаю. Вот так он у меня стек в основном уже. Посмотрите, здесь осталось сыворотка еще. Сильно не прижимаю, потому что он превратится в сыр. Вот на этом этапе, если вы хотите, конечно же, сыр, можно посолить, утрамбовать, и у вас получается час-два под пресс, и у вас уже получается сыр. И сейчас уже у нас часик прошел, сейчас кидываем на тарелку, и я покажу, насколько он зернистый получился. И сейчас взвесим, сколько у нас творога получилось. Вот посмотрите на наш творог. Получилось 870 грамм чистого веса. Если вы хотите, чтобы он был понежнее, творог, можно его блендером пробить, когда будете добавлять там сахарок или какие-то другие ингредиенты при выпечке. Если вы хотите, чтобы он был сухой, например, когда я готовлю ботища, аварское чудо с творогом, конечно, его нужно хорошо отжимать, чтобы жидкости вообще не было творог должен быть очень сухой. Так он по вкусу очень нежный, вкусный, с нежной кислинкой. И самое приятное, что здесь нет консервантов. Он полезный творог. Вот такая красота. Итак, дорогие друзья, творог получился очень нежный и вкусный. Нежная кислинка, и он просто тает во рту. Для любой выпечки такой творог подходит. Или просто к завтраку. Всем настоятельно рекомендую его приготовить. Порадуйте себя и своих любимых. Если вам понравилось видео, ставьте лайк, поддержите наш канал лайком, делитесь моим видео со своими друзьями и близкими и в соцсетях. Я вам буду очень признательна. Если еще не подписаны, обязательно подписывайтесь, нажимайте на колокольчик справа, чтобы не пропускать выход нового видео. Впереди нас с вами ждет еще очень много вкусного и интересного. Я не прощаюсь с вами, а говорю лишь пока-пока, до новых встреч на канале, вкусная еда с Хадиджей.